Здравствуйте, дорогие телезрители! Сегодня у нас очень прекрасный день. 28 августа. Мая. Ну, будет мая, да. Ну, да. Да, это май. И сегодня у нас... смотри, хмурится, скажи. Ну, да, что-то нехорошо. Чуть-чуть у нас хмурится. Мама, нет, падай! Так, спрыгивай, пока он не проснулся. А давай я тоже изображала. Ой, что-то он. Что-то их двое. Их двое? Сегодня у нас были сумасшедшие новости. Надо Это капец! придурки.